Дорогой Аслан Георгиевич, разрешите вас поздравить с днем рождения. Для меня большая честь быть вашим другом, иметь возможность поздравить президента замечательной страны с таким удивительным юбилеем, потому что 60 – это ровно половина пути. Вы меня обогнали на несколько месяцев, и теперь расскажите мне, как там, на вершине. Хотя, с другой стороны, вы меня обогнали по такому количеству вопросов и такое количество раз, что буду слушать, слушать и слушать. С днем рождения, дорогой друг, и дай Бог, чтобы у вас все было хорошо, и процветание вашей прекрасной, замечательной Абхазии.